Центры Партонита под магазином промтовары у рынка установили на небольшой мачте излучатель мобильной связи. Жители убеждены, что установка произведена с нарушением санитарных правил без направляющих непосредственной близости от жилья. Срок пятилетней аренды этого излучателя подходит к концу, в прогляде ее, несмотря на возмущение жителей. Вопрос знаю, вопрос помню. Это... Но хотелось бы, чтобы вы задали вопрос идеи, которая является там одной из хозяев магазина, этого магазин находится у них в собственности. Понимаете? И когда я, мы тут пытались а недавно буквально, я через секретаря исполкома этот вопрос поднимал, писал письма владельцам этой антенны, чтобы ее убрали, потому что срок аренды заканчивается, мы ни в коем случае не будем продлевать ее. Тут То -то она нам прибежала здесь хозяйка этого заведения и, и начала кричать, почему это мое здание, я имею право тут сдавать в аренду. Это же, видите, в чем дело? Действительно плохо, что мы не пользуемся информацией. Все виноват поселковой совет. А кто хозяин владелец здания, который ставит палки в колеса и не хочет туда ее убирать, оказывается, совершенно ни при чем. Ну, я приложу все усилия, максимум усилий, для того, чтобы не было, что срок аренды мы не продлим, это 101%. Вот как ее теперь убирать, когда там соединились, я понимаю, что для хозяева этого заведения... Мазина, прибыль превыше всего. И здоровье, наверное, жителям не, важно, а важно прибыль. Но я не считаю, что это правильно. По крайней мере, я вам обещаю, что я приму все меры, чтобы там этой антенны не было. И когда мы принимали, я помню, решение в 2006 году или каком, по этой антенне, мы тоже, поверьте, это было не один ехал тут бегало все, давайте, давайте поставим. Я знаю, что мы писали из СЭС тогда запрос, нам в СЭС приходили. Кроме того, что они предоставили заключение санитарное, мы все равно писали в СЭС. Я помню, это был очень сложный вопрос для меня. Мы, нам пришлось СССР, что это ни, никакого вреда не приносит. Но ну, давайте не будем грознить, как говорится, в сеть. Заканчивается срок аренды, мы больше, я вам даю слово, что продлевать мы ее не будем. Давайте, чтобы были все в курсе событий.